Готов? Давай, гончик. О, ты тоже готов? Да. Чакуся. Давай. Понеслась. А ты не переключил на выкрутку. Давай. Раз, первый пошел. Давай, гончик, второй пошел. Давай. Есть. Снимай колесо. Там уже открученный. О, огонь. Ну, практически. Гонки мы точно не выиграли. Но в целом нормально. Порядок. Не надо. Зачем мы снимаем колесо? Огонь.